Ты думаешь, объявится какой-нибудь волшебный ангел, а потом... Фи, фай, фо, фам! Чую нарушение гражданских свобод. Ваша честь, я из группы адвокатов-коротышек, и у меня в руках ходатайство о прекращении дела. Эти маленькие люди не были ознакомлены с правами великанов, и таким образом они могут фи-фай и фи-фомой. О чем он, черт возьми, говорит? Они могут идти домой, вот что я имел в виду. Я просто переделал наше приветствие великанов. Никто не понял? Ну и ладно. О, блин, ну что я говорил тебе, Рик? У нас получилось! Ладно, Морти, похоже, портальная пушка еще работает. Готов валить домой? Ты бы хотел свалить, не так ли, Рик? Но знаешь что? Мы еще не сваливаем. Мы найдем сокровища или еще чего, и мы принесем вот тем жителям деревни. Морти, пора заканчивать с этим бредом. Совершенно очевидно, что это слив. Да, ты говорил то же самое, когда нас арестовали. Ну а теперь мы спускаемся по ступенькам здания суда. Батюшки Морти. Обычный спуск по лестнице здания суда — это простая часть приключения. Ну так что скажешь, Морти? Я скажу...